Дорогая Мелітопольщина, с днем города, от всей громады Запорожской области я вас поздравляю. Самое главное, хочется подчеркнуть, что ваш город, наш город меняется. Меняется к лучшему, это видно невооруженным взглядом. Новые площадки, скверы, отремонтированные дороги, вчера стадион. Но самое главное, глаза детей, которых мы вчера видели на стадионе, они горели верой, они горели любовью к своей родной земле. Поэтому развитие, а областной совет в этом вам в хорошем. В хороших делах всегда ваш надежный партнер. С праздником!